Очередной у нас классный проект готов к выдаче. Это у нас интерьер квартиры 70 квадратов. 6 человек работало над данным проектом. Визуализаторы, чертежники, комплектаторы. В общем, такой вот интересный проектик. И подбор материалов. Несколько поставщиков подобрала, посчитала все. В общем, для заказчика меньше головной боли, когда есть кому уже конкретно обращаться. Вот так.